А вообще смысл игры? Что случилось? Почему вот эта история? Чё, тут есть история? Какая история? Высадили тебя, выживай. Какая история? Просто откуда вот это поле идет энергетическое? Короче, ну, насчет энергетического поля не знаю, но считается, что прародителем этой игры древний то ли японский, то ли корейский фильм, который называется «Королевская битва». А, вот он Ник- так и называется. Да, и некоторые предметы, собственно, из фильма идут. Такие как сковородка, серп, еще что-то. То есть туда, короче, летит самолет на остров и выкидывает школьников, школьниц, короче, каких-то там, то ли провинившихся, то ли еще что-то. И начинается рубилово. Зона, глянь, как идет медленно. То есть идея, в общем-то, не оригинальна. Но она выстрелила в свое время. Как говорится, лучшее новое — это хорошо забытое старое. Док, все. Иду. Война просто. А храп сейчас убьют, походу. Мы сильно разбежались, разделились. Ой, Мансурика кладут. Поднимайте его и уходите, зона идет. Я не вижу. Ой, нахер. Блять. Блять. У тебя там движение? Да, я типа нагнул, он поднимать сейчас будет. Типа, ебашьте его.